Давно вынашивала идею сделать влоги, и вот они у меня появились, я очень рада. И люблю делиться своими фотками и видосами в разных соцсетях. Потому что для меня это что-то необычное, это что-то от себя, это как частичка меня, и я вам ее дарю. Прям. Всем привет, с вами Nastation, и сегодня снова наш влог. Опять фотосъемки, но уже не в заброшенном месте, а просто в восхитительном лесу. Смотрите, как красиво. Осень, лес, ведьма. Ведьма. Собака. Короче, мне надо сделать так, чтобы фотка была, вот эта книга. Смотрите, какая классная, кстати, книга для фотосъемок, очень прикольная. И бумага вот мы взяли. Сейчас мы ее разрываем. Прям отрывать? Так, бум. Так, держи. Так, давайте поджигаем. Чё? Все нормально, горит. Горит. Ну куда же она без лука? Конечно же, надо с собой взять лук. Всегда быть рядом не могут люди. У нас здесь, знаете, как сатанические обряды. А уже на улице холодно, у меня ножки замерзли. Вот она у нас, колдунья. Сегодня фотосъемку, в принципе, в красивом лесу мы сделали. Время уже сумерки. Эй, погнали. Пока-пока.